первое что интересует что ты видела где было ну, я последний месяц практические правила на донбассе как раз и в луганской в донецкой областях и ну конечно мне кажется вернее всего сейчас говорить именно про авдеевку потому что ситуация абсолютно нестабильная там практически нет на мой взгляд ни одного безопасного места в городе что где можно себя почувствовать защищенным ситуация по достаточно нестабильная еще и не только в том что постоянные обстрелы, но э, электричества нет уже последние несколько суток потому что были прямые попадания на линии электропередач, которые невозможно сейчас восстановить потому что центр ККК не дает разрешение российская его страна не дает разрешение на проведение ремонтных работ фактически люди не могут соверш... восстановить линии электропередач находясь под постоянными обстрелами такая же проблема с водынапорной станции что в городе сейчас нет и воды ее тоже не могут восстановить и это достаточно было много сообщений и в российских сми и СМИ, так называемых сми днр э, что якобы украинские военные захватили эту фильтрационную станцию но на самом деле такой информации не поступала от украинской стороны но проблемой остается именно в том что у людей сейчас нет электричества и нет воды то есть основные по э, объекты гуманитарного назначения в городе работают губернатор донецкой области павел жебриевский об этом сообщает регулярно что они стараются обеспечить жизнедеятельность этих объектов то есть это больницы школы и другие важные для горожан места с помощью генераторов и на по прошлый раз после активизации этих действий да вевдеевке очень много поехала туда волонтеров было открыто очень много пунктов Да вот сейчас какая ситуация стала ли волонтеров больше меньше нуждаются ли в чем-то люди Дело в том что когда было это обострение оно началось 29 января и в течение восьми дней э, продолжалось то были установлены пункты обогревов нескольких точках города в основном в центре где люди могли например получить горячую еду за подзарядить телефоны обогреться потому что в то время были очень сильные морозы а при отсутствии электричества воды и отопления в домах это очень сложно по было как-то даты собираться в, в такой ситуации и плюс еще под постоянными обстрелами а, насколько я знаю где-то через 10 дней уже было забыл закрыты эти пункты обогрева потому что в них уже не было необходимости сейчас ситуация в этом плане достаточно стабильная в городе продукты в магазинах есть а, у людей есть тепло в домах поэтому и их необходимость уже не сейчас нет ты говорила с местными с местным населением какое настроение у людей в авдеке честно говоря я очень люблю этот вопрос потому что абсолютно не репрезентабельный мой ответ будет нерепрезентабельным как мне кажется потому что в абсолютно везде есть разные люди с разными взглядами есть все что их объединяет это ужасная усталость это того что происходит потому что это постоянный стресс постоянный страх за свою собственную жизнь за жизнь своих близких и детей и И поэтому конечно все люди хотят чтобы уже просто было тишина и спокойствие это самое важное для людей с абсолютно разными взглядами политическими и симпатиями и обвинениями тех или иных людей в том кто виноват и кто стреляет это очень сложно постоянно находиться в такой ситуации по Ты не знаешь завтра у тебя будет свет или не будет света, будет ли тепло, потом опять пропадает вода в доме. В общем это очень сложная ситуация она очень сильно давит на психику и при том, что это не прекращается Это на напряженность. Но мы знаем, что сейчас, например, да, много культурных деятелей едут во Авдеевку с концертами, в том числе Сергей Жадан. И я вот видела в твоем Фейсбуке, что ты как раз попала на это mm -hmm. мероприятие. Вот расскажи, как вообще много ли было народу и как реагируют тут люди. Мне кажется, потому что это очень важно. Именно не столько дать пищу, да, сколько дать возможность раз, развиваться и думать. Да, и тем более вот Сергей приезжает и все время он со своей активной позицией, естественно. Да, я не внесу некоторые коррективы. то что э, в авдеевку приезжали за последний месяц э, два немецких э, деятеля культуры это скрипачка симфонического берлинского оркестра и художник из берерлина тоже э, они проводили такую арт-террапию с местным населением в основном делали упор на деток но в то же время и например Марина боос э, скрипачка она играла и для военных и для местных жителей и в школах она из ситуации, которая сложилась, к сожалению, планы немножечко были нарушены, то есть ей хотелось как можно больше посетить разных учреждений там например домов, интернатов и так далее. но из-за того, что многие были закрыты во время обострения она играла там, где могла. А по поводу минутку да. менту я хотела уточнить вот mm -hmm. видела я на это видео да, вот где мы mm -hmm. стояли вместе с в разрушенном вот расскажи пожалуйста очень yeah. интересно mm -hmm. почему такая идея была я объясню там на видео был разрушенный дом да, и вот она играет как будто в поле играет дело в том что да у нас эта идея с ней возникла спонтанно в, ну к сожалению в авдеевке есть такая можно сказать визитная карточка дом де, м, жилой дом которым который был разрушен в, в, во время боевв 14 15 -го годов и э, он э, его называют местные разукрашка потому что он э, в, разукрашен в разные цвета такие яркие что отличает его от других жилых домов но он И также его отличает то что там практически никто не живет только 20 семей в одном подъезде который более-менее уцелел и мы поднялись с ней на последний этаж э -э она стала как раз дело в том что этот -э -эт дом находится на выезде практически из города и там всего лишь несколько километров начинаются уже спальные районы донецка и -э -э она сыграла гимн украины э глядя по донецк таким образом пытаясь достучаться ну это очень символичный был надеюсь жест. эту скрипку сегодня услышали все особенно те кто на горизонте анастасия написала тогда в фейсбуке да именно так прослушаали думаешь ну я надеюсь дело в том что на этом же торце этого же здания как раз и вот этот известный мурал с учительницы украинского языка которая тоже смотрит на донецк и І, вот. конечно, відопроизвело форы, не ожидали этого. Ну, многие оценили достаточно позитивно такую нашу идею потому что она достаточно была рискованной ну да вас легко могли там кстати да, mm -hmm. снять как говоря но ну, слава богу не сняли. с <dunno> по поводу сергея жадана это тоже очень интересно он в авдеевку приезжал раньше несколько раз но в основном он встречался с военными а в конце декабря прошлого года перед новым годом он приехал в библиотеку в местную и тоже провел такой литературный вечер и привез книги в книги которые на тот момент нельзя было даже найти в книжных магазинах Киева и передал их как раз в библиотеку в детскую это от издательства основы тыграловы до да, которых еще тогда не было в продаже а в авдеевке они уже были вот. люди конечно очень радостно реагировали то что вот такое внимание и ему делили а вот сейчас у него начался проект по луганской области и называется ведь счастье львова то есть идея такая что они с творчестве он и его творческий коллектив они совершают такой тур по по городам украины и как раз три города луганской области и харьков в, Ки в киеве кстати вчера была это литературная встреча и дальше едут львова я попала на то на открытие этого такого литературного тура это как раз был город счастья в одной из школ я была удивлена во-первых атмосфере насколько она была теплй и приятной и насколько внимательно слушали и воспринимали творческие эксперименты с сергея и его коллег и аудитория была очень благодарна и Все кто-то пытался взять потом автограф кто-то сфотографироваться кто-то просто пообщаться то есть надо сказать что сергей сам из лууганской области из старобельской в Старобельске он тоже делал творческий вечер Ну уже через несколько дней вот и в общемто говоря такие литературные и вообще культурные десанты я вот всех призываю что нужно делать потому что они очень эффективны на самом деле кажется что это какая-то ну ерунда и неважно на самом деле духовная пища на порой больше поддерживает чем настояящие и он сказал что не понравилась его фраза что у даже во время войны нужно помнить про мирную жизнь и таким образом и Марина бонда скрипачка говорила об этом и Ален Майр это художник который приезжал вавдеевку что людей нужно напоминать им что мирная жизнь есть и что она часто бывает очень приятно про Ребеко Хармст хотела угу. еще упомянуть и вот расскажи кто это почему приехала в авдеевку Рбека Хамс была в понедельник если я не ошибаюсь к сожалению не помню уже число какое было. но неважно в общем она тоже до да, приехала э, с такой с однодневным визитом и Она посетила, пообщалась с местными жителями, с главой веськово-цивильной администрации. Она приезжала в качестве какой своей политической ипостаси или как режиссер? Нет, она приезжала именно как политик. У нее угу. была задача, чтобы посмотреть собственными глазами, что происходит в Авдеевке, какая ситуация, какая помощь нужна. И она посетила как раз вот эти дома, которые были на прошлой неделе повреждены, в которые были... попадания и она заходила в одну из этих разрушенных квартир там просто так случилось что три этажа в пятиэтажном доме не сложились и вот она тоже была там посмотрела на это все сделала фотографии и в общем по результатам этой поездки она сказала что ну то есть это был ее план посмотреть привести доказательства и потом сделать доклад в европарламенте. Натя, какая нужда действительно есть сейчас среди мирного населения авдеевке, чем нужно помочь? Ну На мой взгляд, что в этот раз очень сильно помогли сработали совместно и волонтерские организации, международные гуманитарные миссии, а также местные администрации. Поэтому такой необходимости, например, в еде или в теплых вещах уже нет, Ну что, людям нужен мир, людям нужна тишина, чтобы была у них вода в доме, чтобы было электричество, чтобы детей не боялись школы отводить. Вот это нужно людям. Если кто-то в силах это обеспечить, то пожалуйста. Где-то еще же была ты, да, в Луганской области в небольших была местечках? В Северодонецке была, в Лисичанске была. Вот. Ну, про... А, и совершенно забыла, извините, сказать, что была в двух... психоневрологических интернатах мужском угу. и в женском они находятся в двух разных э, селах э, ну тоже в луганской области недалеко от линии фронта и по Было мне интересно знаете и до войны всегда это категория людей, которые меньше всего защищены, у которых множество проблем. но в принципе я увидела, что каким-то образом э, удается поддерживать жизнедеятельности, несмотря на ситуацию этих заведений и, и называют не пациентами, а клиентами или подопечными руководство этих интернатов ну в принципе все есть и я как раз была именно с организа восток сос которая привезла гуманитарную помощь и я спрашивала но ну, приезжает ли кто-то еще говорят что в принципе да гуманитарные организации поддерживают этих людей привозит там например и И еду тоже и а также какие-то мыло зубные щетки вот такие вещи первой необходимости а про жизни небольших населенных пунктов луганской области которые ты посетила расскажи подробнее ну прежде всего что меня вчатла ну, как и везде на донбассе там вообще нет дорог это просто невозможно туда даже доехать цивилизации ну и если нет дорог то никто не хочет ехать например банкоматы я видела что это какие-то авто я даже не знаю как это правильно называется но в общем мобильные такие банкоматы которые ездят поселм и там раз несколько дней приезжают чтобы люди могли например пенсию получить почта этого или не знаю магазины но ну, все в таком выпадке и конечно же нужно думать и об этом таких маленьких городах до да, которые страдают и без войны приезжают ли туда гуманитарные организации с помощью журналисты делегации ну вот честно говоря эти два интернета это мне кажется жур... нога журналиста туда еще никогда не ступала правда просто мне повезло что вот так мы совпали и поехали вместе а не могу сказать что их очень много на самом деле вот даже по пальце можно перестать организации которые ездят туда. а публикации в когда будут и где частным <с> мотивом поезд <с> будут ну, будут наверняка на дочевеля и возможно еще на нескольких э э э сайтах или изданиях честно нужно просто сейчас очень набрала много материала и нужно время для того чтобы это все в как-то укомпоновать. да вот мы просто неоднократно с тобой говорили об этом и вот все-таки вопрос который кстати потом нам писали в комментариях mm -hmm. насколько интересно было да, твоей редакции вот именно эти события да потому что у нас не все киевские редакции или там украинские да обращают внимание вот на события с какой-то там стороны mm -hmm. вот насколько да твоя редакция э, Вы настроена в виду на Авдеечку? получение да ну на самом деле я кроме Deutsche Welle еще пишу на одну немецкую газету которая выходит в Берлине Die Tagesschau она называется и первым делом они попросили сделать оттуда репортаж из авдеевки потому что во- первых ну в германии уделяют большое внимание можно там праздным моего оценивать но внимание уделяется и они конечно же захотели этот материал тем более так просто совпало что я приехала и в первый день эскалации мне ну так журналистка удача если можно так сказать да поэтому как бы первый материал немецкой прессе он был с места и так получилось что от меня и И как, с каким настроением журналисты возвращаются из Авдеевки в том числе? Я знаю, ты не первый раз уже побывала там и наверняка планируешь еще поездки. Но сложно психологически, морально. Ну, конечно, сложно, потому что ты, во-первых, понимаешь, что ты приехал и уехал. Ну, грубо говоря, мне в этой ситуации с Авдеевкой в начале февраля не понравилось то, что это был какой-то журналистский выездной медиафорум. Вот у меня такое сложилось впечатление. Просто приехали один на один-два дня сделали какие-то поверхностные темы вот показали здесь упала вот бабушка страдает вот этот пункт обогрева здесь там все гребут еду и уходят и проклинают украину но ну, грубо говоря но ну, это правда меня... была э, такая Я волна вид... с фотографиями вот этими которые показывали почему-то как бы только одну сторону ну... да какие эти плохие ну... люди вот пришли да. поживиться но ну, так... меня сложилось такой впечатл вот просто когда ты находишься на месте и видишь вот эту не ну это некачественная работа уже сты виноваты что они делают именно так потому что э, нужно показывать намного шире картинку они просто приехала сняла уехал э, и не знаю может просто потому что я там долго и уже более-менее ориентрусь но так не делается получается что мы сами создаем стереотипы и местные люди конечно очень сильно обижаются на то что из них делают каких-то ну не знаю вообще абсолютно отсталых циничных сидящих на гуманитарке людей ну вот mm -hmm. это я слышу это от местных и мне было стыдно за коллег и при этом ты выслушиваешь как журналистка эти ну, высказывания хотя твои работы сделаны по всем стандартам ну спасибо конечно может быть и не все <сас> нет на самом деле просто да хочется чтобы вот не было вот этой поверхности потому поверхностности потому что она несет еще больше ущерб нежели вообще бы никакого материала не было в авдеевке говорили с журналисткой анастасиимагагазовой и благодарим за участие в нашем эфире я напомню что это программа киев донбасс сегодня для вас ее ведут виктория ермолаева и татьяна курманнова